Ну а сейчас я передаю слово Артуру Гончаренко, который презентует сайт «Вечная народа Украины». Артур, у нас. Иван Михайлович, спасибо за предоставленное слово. Добрый день, коллеги, журналисты, приглашенные гости и все, кто нас смотрит. Меня зовут Артур Гончаров, я глава Международного благодейного фонда «Международная инициатива». Итак мы создали сайт «Вечи народа Украины» с одной целью. Для того, чтобы люди непосредственно могли влиять на власть, создавать некие действия непосредственные. Вот. Итак, что сейчас уже вы можете видеть на этом сайте? Анонсы, подеи, пропозиции, видео, фото, контакты. Будут добавлены еще раз делать корыстные посылания, будет добавлен форум, будет добавлена функция голосования. Те проекты, которые будут предлагать нам люди, общественные организации в рамках проекта ВИЧа, будут размещены на сайте или же на отдельном поддомене. И простые граждане и представители общественных организаций смогут проголосовать, сказать, высказаться, прокомментировать, откорректировать. И наша цель – это создать эффективные механизмы по управлению государством. Сейчас вы уже можете наблюдать, всегда зайти у нас в соцсети уже открыто. И в Фейсбуке есть, и в Твиттере, Google. Сейчас создаем канал на YouTube. мы будем расширяться и в блогасвел зайдем, и как можно. Чаще частіше більше будете нас бачити. Якщо є питання какие-то, питайте, по будь ласка, задавайте. Ну, я бачив хотів додати, що є, е, гарячі лінії телефонні і є власний прицентр. центр і ми, е, будемо, ми вже робимо це і ми будемо допомагати іншим громадським об'єднанням для просування їх громадських ініціатив. І допомога з організацією пресконференцій, ми це вже робили за цей час декілька разів.